Посмеялся от души. Эти дегенераты из Недороссии очень браво позируют на фоне металлолома, пугая Украину своей новоявленной боевой авиацией. Так починая свой пост у Фейсбуку Нардепы, координатор группы информационной спроты у Дмитро Тимчук. Далее Вин пыше. Обратим внимание на тряпочку, стыдливо прикрывающую вросшее в асфальт шасси. Очень тревожный сигнал для Киева. Если террористы обзавелись тряпочкой для прикрытия самолетного шасси, подозреваю, на ее приобретение ушла львиная доля военного бюджета ЛНР за 2015-й. Это их очень уверенный шаг в сторону создания своих ВВС. Боятся и дрожать. Татьяна первая дел комментуя. Думаю, что это просто прикрытие, а самолеты прилетят из Раши настоящие, когда начнется. И они скажут, у нас были самолеты. Дмитрий Авалиане подтверждает эту тезу. Этот металлолом – информационное прикрытие для будущих действий российской авиации. Один к одному. Абхазия, 92-93 годы. Тогда сепары также показывали по ящику Л-39, а грузинские позиции бомбили российские Су-25. В апреле 2008 выкинули тот же номер, когда российский МиГ-29 сбил грузинский дрон, но сам попал в камеру. Тогда по российским каналам тоже показали абхазский Л-39, который якобы этот дрон сбил. Про иншили так пише блогер Алекс Ноет. Сегодня АН-178 совершил свой первый полет. В отличие от супер сухого суперджета россиян, у которого на ходу отваливаются двигатели, полет прошел на отлично. Сразу после приземления был подписан контракт с Азербайджаном на продажу им 10 таких самолетов и с Китаем на два самолета. Москва активно готується до показового параду, але вже сьогодні це дійство активно обговорюють у соцмережах. Бо гордість російського оборонпрому танк т 14 Армата, який тамтешні можновладці назвали найкращим у світі, заглох посеред красної площі. Майже 50 тонну військову машину намагались відбуксирувати іншою бронемашиною, але армата не зрушила з місця. Журналист Кремлевского пулу Дмитрий Смирнов у Твиттере Пыше. Зам главы Урал-вагонзавод Жарич ⁇ Армата исправно и уехала сама, как только за руль сел заводской водитель-испытатель. Костянтин Богацкий коментує: Подшипники смажьте для начала, и на этом металлоломе вы собирались за неделю у нас в Киеве быть. Мир не смешите и не позорьтесь. Ракета не запустилась. Прогресс, дай бог, чтобы не на Москву упал. Ребята, у себя в стране порядок наладьте, а потом будете к другим лезть. Активіст Олександр Тудорчук пише про акцію українських художників в перший день венеціанської біянали російський павільйон буквально окупували українські художники у військовій формі. На всі питання зелені чоловічки відповідали щось типу Ми у відпустці, а самі роздавали бажаючим військову уніформу з єдиною відзнакою надписом «On vacation». За словами учасників, багато відвідувачів вважали це логічним наповненням російського павільйону. І лише за годину хтось роздуплився викликати поліцію. Хоча, як на мене, акцію Можно было продолжить и просто віджати у россиян павильон. під ніком позорная звезда, выправляя автора посту. Только не отжать и оккупировать, а взять под контроль и освободить. Real... У YouTube на сторінці UA Armed Forces опублікували кліп під назвою Армія України Воля або смерть. Давайте подивимось його без коментарів.